Russians are famous for their cultural legacy. Music, ballet, literature, art. But can tradition and conservatism be the source of stagnation and authoritarian rule? The bond between the state and culture in Russia has always been strong, too strong for some, perhaps. One poet said that poetry is taken so seriously here that you could be killed for it. The communist state was called totalitarian because it strived to attain total control of Russians' thoughts. Or perhaps what some people take for control and censorship is what the majority sees as an integral part of Russian culture. The Russian film industry pales in comparison to what it used to be in Soviet days, which was one of the most profitable sectors of the economy, along with oil and vodka production. In the mid-1970s, more than a billion cinema tickets were sold annually. Almost all of the films the Soviet film agency distributed were made in the Russian language. After the fall of communism, opening up to Western cultural imports resulted in over 80% of films screened coming from America. Фильмы, комедия, что было, что здесь. Конечно, какой Голливуд, все здесь уже. Там все устарело. Что там может быть? Yet glamorous rituals like that of Moscow Film Festival continue to celebrate Russian cinema while keen to imitate Western prototypes. Для меня хорошее, если есть сюжет, это раз. Знаете, у Ильичитов прекрасно. То, что вот это социальное, мне как, конечно, менее интересно. Совсем недавно мы смотрели фотографию. I attend a film which seems to be the most controversial and talked about of the program. My Good Hans is a period piece taking place in Germany and the Soviet Union at the beginning of the Second World War. Please welcome Alexander Mendadze, режиссер, Alexander Mendadze, the director, и члены съемочной группы and the crew. The film is controversial because it tells the story of Germans and Russians cooperating while Hitler is conquering Western Europe. The main hero later returns to Russia as an invader. From this point on, it's the official Russian history. Germany an aggressor, Russia the greatest fighter against the Nazis. But our German protagonist remembers he was here before, as a friend. In the summer of 1939, Nazi Foreign Minister Ribbentrop and Stalin's chief diplomat Molotov signed the Non-Aggression Pact and a secret friendship treaty. The Second World War started with Hitler and Stalin dividing Europe in spheres of influence. With Russia's heroic role in the war at the heart of state ideology, the Molotov-Ribbentrop Pact is today a thorn in Putin's side. Communist Russia, the Soviet Union, and the Nazi Germany were allies. The Soviet Union invaded Poland, Romania, the Baltic states, and Finland. But all that is a semi-taboo here. And it's clear that the makers of this film were trying to deal with this difficult topic. We're under considerable pressure. Whatever battles might be fought over the film's content, the film festival party is what it should be. A bit of fun and a lively exchange of views. На каких-то полутонах, на каких-то паузах, на каких-то оттенках, на какой-то вот... какой-то вязи, очень, очень тонкой, неуловимой. Вот эта вязь дает энергию погружения и меня, и автора, безусловно. И тогда я начинаю верить.
I chat with my friends and colleagues. I ask the German co-producer of the film, Simone Baumann, about the ideological problems that needed solving in order to secure Russian financing. Потом оказалось, что там нужно что какой-то то ли военный совет, еще какой-то совет, какие-то эксперты, которых до этого вообще не было. Российские, они должны оценивать бюджет. Исторически, что правда, что неправда. Потом было сказано, Мединскому, этим экспертам, это исторически неправильная постановка вопроса, что вообще в 40-м году или 41-м не было вообще немцев в Советском Союзе, и это превышение, это искажение истории туда-сюда. Были. И потом был разговор Саши Миндадзе с Мисом и так далее. И тогда они обсудили, это там, конечно, киноискусство, туда-сюда, но что касается места и времени действия, это такое, условно. Да, теоретически можно их перенести, и такой компромисс. А потом уже фонд кино, по указанию Минкульта, давал деньги, и никто лицо не потерял. Спасибо. I congratulate the film's director, Alexander Midadze, with the premiere and agree to meet for a chat the following day. We meet in the House of Cinema, which hasn't changed much since the Soviet days. And a quarter of a century after the end of the USSR, it's not only the Soviet interiors that have survived here, but some Soviet political habits as well. Alexander became famous already in the Soviet period as an innovative scriptwriter. He knows a thing or two about censorship, since the Soviet film industry was subjected to it officially. Ведь у нас официально нет цензуры, правильно? Официально ее нет. То есть пока? Во всяком случае, поскольку она была, то мне не привыкать. Хорошо. Цензуры нет. Но вам якобы были предложены какие-то варианты, вам было предложено изменить сценарий ваш фильм? Да, я встречался с консультантами военно-исторического общества. Мы абсолютно плодотворно решали какие-то задачи, но это находилось в стадии дискуссионной, и никаких обещаний с меня не требовали, а я их и не давал. Я сказал, что это надо обдумать, это вряд ли, это требует перелопатить весь сценарий, об этом я подумаю. И никаким рычагом дать деньги или не дать это не было. Я думаю, со мной согласятся те, так сказать, консультанты, которые повели себя как люди, живущие в стране, где нет цензуры. Они не выламывали руки, они были, так сказать, восьмилюбезны. И ничего в моей картине крамольного, я считаю, нет. Пакт Молотова-Риббентропа перестал быть неким, так сказать, предметом или чем-то, о чем надо как-то умалчивать или стесняться. Мне кажется, это есть предмет гордости нашей дипломатии. Это был, так сказать, возможно, некий трюк, который, по мнению, значит, власть придержащих, очень даже, так сказать, был своевременен и плодотворен для того времени. So there's no censorship. Just friendly advice from an official historian or a political scientist on duty. And public spaces in Moscow are full of intellectually alert people, no different from their counterparts elsewhere in the modern world. There are public events that have no sign of government control. Yet such appearances may be misleading. Theatre Doc is known for shows that are based on real-life stories. It believes it's a victim of politically motivated harassment. Right now, it's being thrown out of its premises by a bully landlord, even though the Theatre Doc had to thoroughly invest in what used to be a ruin before it moved in.
The theater's manager, Victoria Холодова, has to wind up the accounts and announce the closure of the venue. С завтрашнего дня мы начинаем нашу работу по новому адресу. А все желающие, способные, трудоспособные мужчины и женщины, завтра в 12 часов мы вас ждем здесь. Надо помогать грузить наше имущество. Друзья, я от имени нежелезных людей, которых эта ситуация убила еще больше, то есть я и так был мертв, а она меня добила окончательно. I'm trying to understand which shows landed the theater its eviction order. 150 reasons not to defend your motherland. Quite a dangerous title in Russia today. There's an insolent satire on Putin and his dubious friendship with Berlusconi. As it turns out, that play isn't the most problematic. There are others. One on who the Crimea really belongs to, and one about same-sex love. Почему у нас был погром 30 декабря? У наших властей есть две красные тряпки. Это Украина и гомосексуализм. 30 декабря прошлого года в зал ворвалась полиция и всякие силовые это. Сказали, поступило сообщение, что в вашем театре заложена бомба. Всех выгнали на мороз, начали обыски, разгромили полностью ДОК. То, что происходит, напоминает 30-е годы. И многие из нас думали, а что способствовало тому, что в 30-е годы распространялась система доносов, когда Сталинщина была, когда забирали это. Наверное, вот эта трусость человеческая. Если мы испугаемся, мы не могли не сделать этот спектакль. Потому что, тогда бы театр ДОК не был театром ДОК. Он говорит именно на те темы, которые, важны, актуальны, и о которых общество может быть усиленнее, пропаганда пытается забыть. Victoria insists the theater must not be afraid, since it's fear of authority that can lead to a dictatorship. Yet fear of authority is deeply rooted in Russia, and for me, it is not entirely hidden under the modern westernized look of some Russian cities like Yekaterinburg in western Siberia. The most important source of our authoritarian tradition in modern history is the rule of the Soviet dictator Joseph Stalin from the late 1920s to the early 1950s. Millions of innocent people were executed or imprisoned in the so-called Gulag, a vast system of labor camps. Officially, the government condemns the Stalin purges, and yet it is a sign of the dominant culture of national pride that most people don't want to be reminded of their history's dark chapters. And so Perm 36, the last of the labor camps, which only closed in 1988, is the only original site in this huge country commemorating Stalin's terror. My film crew must stay outside while I join a tour of the museum. We're allowed to take a few shots with my mobile phone. I'm not sure the museum is that effective at capturing what for millions of people was an agonizing experience. Our literature had painted a more graphic picture in my imagination. Two had to sleep, for example, on this double bunk. But many had it even worse than that, sleeping rough in sub-zero temperatures and starving while building their own shelters. Although it's hard to get an exact figure, it's estimated that about 3 million people died of hunger, cold, exhaustion, and related diseases. It's simply mind-boggling to think that this system of abominable cruelty and slavery was set up in the name of freedom and justice. On the wall of the prison camp are the score and lyrics of the Soviet anthem, which woke the inmates every morning. Yeah.
For a decade after the fall of communism, Russia had a different anthem, and it was Putin who reinstated the old Soviet anthem as the new Russia's one. The reference to great Stalin, however, was removed. In the mid-2000s, a unique annual event started to take place near the camp called Pillarama, a major arts and culture festival, but recently it was evicted. Rock musicians, theater groups, poets and dancers used to come and dedicate their performances to the memory of victims of the purges. Former political prisoners would keep artists company and get a chance to tell their stories. Now it's just a modest museum without the hype that artists, performers and audiences from all over Russia used to bring to it. The government reproached the festival for politicizing the Gulag. There are a few people, though, who won't be put off and still gather around the time the festival used to take place. Semi-spontaneous events like this one, dedicated to the victims of the Gulag, are mediated by the former festival organizers. Viktor Pestov was a political prisoner at this camp in the 1970s. Prison conditions were more lenient then. He tells us his fascinating story of the activities which were considered a threat to the state under communism. У меня такая ситуация еще с детства. У меня чувство справедливости было воспитано. А мы жили, значит, там у нас центральная улица Якова Свердлова в Екатеринбурге. А через дорогу там были как бы частные эти самые... Частный сектор. Частный сектор. У меня приятель был. И вот он, значит, говорит, Витя, пойдем, я, говорит, тебя это, с родней своей познакомлю. И вот мы пришли, значит, в этот частный сектор. Мы заходим в полуподвальную комнату. Она в земляном поле, и там какая-то его родственница, бабка, такой, значит, у нее печка какая-то. И он говорит, смотри, как люди живут. И как ты живешь? Ананасы жрешь, яйца жрешь, значит, туда-сюда. Надо, говорит, что-то делать. Я говорю, я согласен, надо что-то делать. Так, ваш отец был военным, а мама? Она в КГБ работала. А мама работала в КГБ. Я говорю, ну давай, говорю, это самое. Будем листовки писать. У нас была пишущая машинка, опыта нету, и мы, значит, приходили после работы, после 7 часов, и до 11 часов сидели, печатали. И мы, значит, напечатали этих листовок 200 штук. 200? Да. К совершению строя не призывали? Мы были демократами. Мы, значит, написали листовку, что мы будем участвовать в выборах, и назвали уже «Революционная рабочая партия будет участвовать в выборах». Вот как было дело. Мы напечатали эти листовки, значит, и разделились. Я говорю, Коля, ты, говорю, иди там, у нас УПИ есть, там студенты собираются. УПИ – Уральский педагогический да, институт. Да, да, там студенты собираются. А я, говорю, пойду в район Уралмаша, там работяги, значит, вот. И я, значит, там пошел, у нас мост такой идет, а под ним колонны идут этих демонстрантов. Ага. Ну, я, значит, встал на мост, думаю, посмотрел, никого нету, все отлично. И главное, пути отхода, чтобы я мог смыться. Вот. И смотрю, колонна идет электровоза ремонтного завода подо мной. Ну, я, значит, смотрю, в начале колонны там идут уроды всякие, Портком, Местком, там. Они прошли, середина колонны, а там уже идут мужики, которые, значит, как бы... Свои. И, да, я бросаю, листовки полетели. Ой, вообще класс. Я, значит, спускаюсь, колонна прошла, я спускаюсь, из 100 листовок, 2 листовки остались на асфальте, остальные ушли в народ. Что и надо было. Николай пришел студентом. Я его предупредил, я говорю, ты с головы-то не кидай. Он, значит, с хвоста зашел, но не посмотрел, что написано на этой колонне. А там было написано «Юридический институт Свердловского». И бросает листовки. Сначала народ, конечно, ой, там, знаете, не знаешь же, ой, раз-раз подобрали. Потом уже читаю в своем семитомном деле по 400 страниц каждый том, читаю, это самая докладная первого отдела этого института. Почти все листовки сдали, сволочи. Вот так.
Работяги никто ничего не сдал. Все. Я потом уже значит, сидим в камере, я говорю, Коля, ну ты что, кретин, что ли? Не мог зайти посмотреть, кто это люди. Ну он говорит, ну что я? И арест, значит. А я работал уже тогда на молокозаводе. Вот. И, значит, выезжаем из ворот молокозавода. И я смотрю, значит, напротив «Волга» стоит. Выходят оттуда. Вы, говорит, Пестов Виктор Георгиевич. Я говорю, да, пройдемте. Ну и меня посадили, значит, в эту «Волгу». С этой стороны и с этой, как в кино видели, рассели и повезли. А я в КГБ же раньше с матерью это был не один раз. Многих я там знал. Сбежали все, посмотрели и ушли. И мне этот самый следователь достает уголовный кодекс и говорит, вот, читай, статья там. Ну, я прочитал. 7 лет. Потолок. Ну, я думаю, ё-моё, 7 лет. Ну, хоть-то лопни тут. Все равно не 15. Ну, больше 7 никак не дадут. Ну, я успокоился, думаю, да, переживем. Ну, что мне 22 года? Что тут, какие проблемы-то? Ну, выйду, значит, это, сколько-то мне будет, ну... Я сел, сижу, и тут, значит, заходит один, второй, третий, пятый. 5 человек зашло, видимо, начальство. Такие морды у них. И как начали на меня орать. Да как ты мог? У тебя мать у нас работает. Ты как мог? Да ты что? Да как ты? Ну, в общем, орали. А я сижу, думаю, Господи, слава Богу, что это не при Сталине, ее бы расстреляли без всяких разговоров. А тут, значит, служебное расследование. Помогала ли она нам в своей преступной деятельности? Ну, поскольку она была вообще ни о чем, она, ну, короче, провели ее, как бы там допрашивали туда-сюда, уволили без это, с лишением всего, 5-10, и после 20 мая 70-го года она год не могла никуда устроиться, никуда не брали. И только через год она смогла устроиться уборщицей в больницу. Вот так. С тех денег, с того этой самой карьеры и полную жопу. Вот у меня это, ну, такая как бы боль, что ли. И после лагеря я, ну, наверное, лет 5 я не смог к ней пойти. И случайно совсем. Шел и встретил ее. Вот. И она говорит, Витя, а что ты не заходишь? Я говорю, я виноват, я тебя так подставил. Ну, а уже прошло сколько времени, она, да, это все в прошлом. Пошли. I've heard of a former labor camp guard who lives in the area. I decide to look for and talk to him. How does he feel about the suffering the Soviet police state inflicted on people? Иван Георгиевич, добрый день. Можно два слова? Ну, не знаю, я давно уже ничего не даю. Но мы с самыми лучшими намерениями. Просто, так сказать... А мне хоть какие намерения? Я разговаривать не буду. And that's where the former labor camp guard has chosen to retire. Just next to the place of his former employment. Russians' attitude towards their communist past, which tolerated no dissent, is inconsistent.
The Soviet Union was a superpower. Russia is not. As many Russians yearn for their lost greatness, the moral evaluation of injustice committed in the days of glory is blurred. I've arrived in the city of Perm, the cultural center of the Ural Mountains on the border between Europe and Asia. I'm going to attend an interesting, independently organized conference on the role of Stalin. Not an historic role, no. Apparently, the terrifying Soviet dictator, who has been dead for more than 60 years, plays an increasingly important role today. Иосиф Угодник, святой, праведный, великий Иосиф. Таких произведений, поверьте, очень много, они пользуются большой популярностью. Вопрос в том, как это может быть, если столько страстотерпцев, столько пострадавших за веру. И вот, например, есть такой аргумент. Да, погибли невинные, которые сейчас признаны мучениками, но какое же православное государство без мучеников? Для России счастье, что они есть, и заступаются за нее перед лицом Господа. И что вы скажете против этого аргумента? In the process of modernizing Russia, Stalin killed millions of Soviet citizens. I've just heard that some people argue that this was a good thing because the victims became martyrs of the Russian Orthodox Church, necessary for the Church to continue its deep traditions. If I hadn't heard it with my own ears, I wouldn't have believed that such a view was possible. But apparently, it's not that rare. В баннерах с портретом Сталина и фейковой цитатой из Черчилля он принял Россию с деревянной сахой и оставил ее с ядерной бомбой. Не от власти это идет. Это идет совершенно не от власти. Им это наплевать на это все. Есть действительно реальный народный сталинизм, он есть. И это реально протестный миф и протестное настроение. Вроде всех этих чиновников, коррупционеров и так далее и тому подобное, самый операбельный, простой образ. Сталин – борец с коррупцией. Проверенные рецепты, ну и так далее. Back in Moscow, I visit someone I'm proud to consider a friend. Once a dissident and a political prisoner in Perm 36 camp, Sergei Kovalev was elected to the Duma, the national parliament, after the fall of communism. С довольно раннего детства я имел потребность думать. Вот и все. Некоторые упрямо цепляются за эту способность, а другие отгораживаются. Я тысячу раз разговаривал с моими коллегами по научной работе, которые говорили, нет, знаешь, давай не надо говорить на эту тему. Я более-менее знаю все, что ты знаешь. Но мне не хочется знать больше. Не хочу я не хочу на эти темы думать. Ну, нормальное сталинское воспитание. А чего ж тут такого? Да не просто воспитание, а отбор. Это же настоящая селекция. У Сталина отъявленный мерзавец выживал наверняка. Были, конечно, мерзавцы и в лагерях. Ну, это, знаете, тут массовый опыт, он всегда не без огрехов. А кроме того, ведь поди разбери его на воле. На воле он ведет себя, как приличный человек. Попадает в лагерь, и вот оказался мерзавцем. Зря посадили. Некоторых отпускали, между прочим. Отпускали, и они служили в КГБ. Это очень пессимистическая картина. То есть, если ему удалась такая селекция, вы последствия этой картины прямо сейчас наблюдаете? Прямо сейчас. Да? А откуда эти крымнаши?
Like the economic crisis, the shadow of the totalitarian state is not immediately noticeable in a Russian city on a sunny day. Long gone are the ideological heresies of the 20th century, which would land you in the gulag or in front of a firing squad. But in place of the class enemy, society has found new people to persecute and ostracize. Фашисты, фашистские, их щенки фашистские, идут с их погаными флажками, с американскими, флаги Обамы, флаги фашистского государства Украина. Вместе с извращенцами, дети, дети. Is this aggressive man just an unbalanced passerby? No, it is one of the most famous Russian politicians from the United Russia ruling party. Виталий Милонов, a St. Petersburg senator. Я тебя найду, понял? Я тебя найду. Бойся, бойся, понял? Козлина. А он должен бояться гнева Божьего, потому что его архангел говорил, голову отрубит. Вот тебе, понял? Вот тебя. Ой, извините, извините. Жди, жди, жди. Ты у меня в Неве будешь плавать, ковырялка. Их танками давить надо, тракторами давить надо. Твари просто. Это потому что они с бандеровскими флагами идут, с американскими, бандеровскими. Это фашисты. Milonov became famous and popular on the anti-gay ticket. He takes an ultra-conservative view on other issues and sees the foundation of his ideology in the Russian Orthodox Church. Мы живем в России. Мы живем в традиционной гармонии между православными, протестантами, католиками, иудеями, мусульманами и многими другими группами. Только христианская культура защищает интересы, извините меня, иудейского меньшинства, мусульманских регионов. Только христианская культура способна это сделать. Там, где это страны отказались от христианских глупости. Ценностей, где они пошли в сторону мультикультурализма, там получается ваше Шарли Эбдо. Атеисты никогда в жизни ничего хорошего нашей стране не принесли. For a man of such ultra-conservative nationalist views, Milonov has an interesting background. He speaks several languages, lived in Europe, and used to be a liberal political activist. Далее, вы прекрасно знаете Европу и знаете, что существуют ценности либеральные, демократические, свободные, которые не считаются менее нравственными, чем верующие. Знаете, в чем дело? Когда говорят, вот вы там негативно относитесь к Европе. Европа, моя любимая Европа, в которой я вырос, и я считаю, что Россия, в конце-то концов, это больше Европа, чем какая-то другая страна. Так вот, моя любимая Европа сейчас напоминает, это мое любимое сравнение, богатого сыночка. Вот его родители заработали кучу денег. Они работали 24 часа в сутки. Они были верующими традиционалистами, они растили много детей. Европа является богатым наследником, который сейчас просто транжирит. Что произошло? Произошло отказ от церкви, отказ от самоидентичности, политика мультикультурализма, толерантность к гомосексуалистам, к абортам, к либералам и прочей нечисти на этой земле. Это то, что разрушает Европу. То есть вы считаете, что вот, два человека одного пола, которые искренне называют свои отношения любовью, что это зло? Да нет, это грех, это просто. Грех. Грех, ведущий к их смерти потом. Хорошо, а почему тогда, а почему человек и конь не могут любить друг друга? Человек и пылесос, человек и столб фонарный. Понимаете, это все, что... разницы нет никакой. Разница есть... это как у наркоманов. Вот я не употребляю наркотики, поэтому для меня неприемлем ни кокаин, ни героин, ни таблетки. А вы говорите, что вот, ну, кокаин приемлем, а героин неприемлем. И ни то, ни другое неприемлемо. То и другое разрушает человека как личность. Потому что это есть форма богоборчества. Это вызов Богу. Говорит, нет, я не женщина, я не мужчина. Я лучше, я умнее Бога, поэтому божественный замысел во мне не воплощен правильно. Я как Люцифер, как сатана, как бес, считаю, что я лучше, чем Бог. Вот что говорит любой гомосексуалист. Разрушает личность, не полезно. Мы, слава Богу, в России очнулись в конце-то концов и сказали, что если есть вещи, которые для нас не полезны, мы их не хотим культивировать.
Дима Мусолин and Иван Тихонов have lived together for 5 years and have recently married in Denmark. I drop in on them on a cool summer afternoon in Dima's parents' country house north of St. Petersburg. Ваня has a daughter from previous marriage, and so children are always around in this family. Дима is a university lecturer. Дима's mother, Елена, is open about her experience of being the mother of a gay man in Russia. It's not an easy one. Для меня это случилось в тот момент, когда я узнала об этом. Я же потом только поняла, что это случилось в тот момент, когда он родился, или даже когда он был зачат, я не знаю. Понимаете? А вот мне это надо было... Вот он сказал, и вот это навалилось на меня сразу. И действительно, я была просто убита, я плакала там ночами. Вот со мной почему-то случилось такое. Вот оно не случилось с моими подругами, там, с соседями, а вот со мной... Ну, значит, выражение есть, да. Почему со мной? Почему да, за что? Происходит? За что мне это? За что? Что было неправильно? Ну... Вот, значит, это же такие мысли, может быть. Разумеется, нет. Насчет того, что где моя вина, это точно. Это практически любая мать думает, где я сделала что-то не так. Может быть, я не дала ему в руки паровозик, и он схватил куклу и стал ее наряжать. Может быть, я была с ним слишком мягка, или я была слишком деспотична. Может быть, я зря позволила ему заниматься танцами, а надо было боксом. И вот когда Дима стал взрослым, все мои подруги были озабочены поисками для него девушки. Я все время слышала, ой, слушай, Дима еще свободен. Такая есть девушка, такая замечательная девушка. А я уже понимала, я говорю, не надо Диме замечательная девушка. Но если хочешь, можно незамечательную найти. Какую... Понимаете? И все это надо... Понимаете, я понимала, что мне придется говорить то, что есть. И я далеко не сразу, конечно, была готова говорить то, что есть. Пока я не поняла, что вот замалчивать-то нельзя. Дима, а вы чувствуете какое-то давление общества на себя? Вы чувствуете, что как бы общество или даже жизнь к вам несправедлива кем-то бы? Я бы не сказал, что это общество нас там притесняет или что-то делает. Я вижу это более радикально, что это просто государство так через средства массовой информации так настраивает общество и злит людей, и показывает, кто виноват. И ситуация значительно, конечно, ухудшается в этом плане. Постоянно, как вопросы Украины сейчас, да, постоянно в новостях. Также вот и вот эта тема. В принципе, люди малообразованные, в принципе, есть какое-то там, не знаю, лагерное наследие, да, когда вот такая поддерживалась иерархия. Если кто-то, кого-то надо было понизить там в статусе, да, его считали опущенным или опускали, и вот это как бы лагерная культура, лагерное отношение к сексуальности. Да, это насилие такое, признанное, да, система насилия внутри такого лагерного коллектива. Вот. И это глубоко сидит в людях. И гомофобия объединяет, к сожалению, людей. While some Western-style liberties are under attack in Russia, there's a class that is liberal, cultured, and enjoying its influence in society and a lavish lifestyle. Next to Russia's most glamorous socialite, famous TV personality, and Putin's goddaughter, Ksenia Sobchak, is one of the most fashionable intellectuals, writer, and review editor, Nikolai Uskov. I arranged to talk to him at the offices of his print and web magazine, Snob, which caters for well-heeled liberals and opinion formers. It occupies a loft in one of the capital's most expensive locations.
Я думаю, что тезис о скрепах был изобретен политтехнологами из администрации президента и потом озвучен Путиным, прежде всего для того, чтобы создать некую консервативную повестку дня в России. Да? Продемонстрировать, что мы не просто защищаем, там, условно говоря, наши банковские счета, и поэтому не допустим здесь никакой смены власти, что мы защищаем некие ценности. Да? Это абсолютно логично. Да, то есть это абсолютно логичный политический шаг. Я в нем не вижу, как журналист, как историк, ничего экстраординарного. Я не против скреп, да, но просто скрепы должны быть как-то и православие, другими, да, вот как мне кажется. Да. Можно там, наверное, защищать детей от влияния там, гомосексуалистов, но это все тоже достаточно забавно сегодня выглядит, потому что научное сообщество-то, в общем, пришло к совершенно другим выводам. Я понимаю, там в середине 20 века это, может быть, еще вызывало какие-то дискуссии, но сегодня тоже никаких дискуссий нет. И на этом строить какую-то политическую концепцию, ну, это достаточно глупо, да? И отсюда, собственно, вывод, что это, ну, некая мутация авторитаризма, которая у нас существовала, в тоталитаризм. Когда государство начинает лезть в постель, это уже тоталитаризм, да? То есть, когда способ совокупления объявляется делом государственным, это комично для меня, в принципе. То есть я не понимаю, как можно, кому пришла эта идиотская идея консолидировать нацию вокруг постели. Более того, они не только в постель лезут, они лезут в театры, лезут в литературу, покровительствуют самому темному в народном населении и выпячивают всевозможных маргиналов на первый план и так далее. Мы до сих пор не понимаем, кто мы больше, советский или русский. Ставить церкви или ставить памятники Сталину. Одна из функций, на самом деле, режима Путина – управляться с народом, да, вот с тем народом, который еще непонятно кого выберет, если его оставить наедине с урной избирательной. Да, и это считается, что там, для российской элиты значение Путина во многом обусловлено тем, что он каким-то образом, как факир, заговаривает эту кобру. При демократических выборах наш парламент будет выглядеть по-другому. Да, то есть это будет совсем другой парламент, возможно, и совсем другой президент будет, и это будет все гораздо хуже. Да, и это, на самом деле, некий резерв прочности нынешнего режима. In my home city of St. Petersburg, I'm invited to mediate a school conference, where students discuss contemporary culture. On my way there, I reflect that an entire generation of Russians has grown up with no personal experience of the Soviet Union. Russia is a totally different country from the one I grew up in. Or is it? Сейчас я попрошу группы сделать следующее. Я субъективно выбрал определенные ценности и ориентиры, но я не поставил их в иерархической последовательности. Задача группы – распределите эти ценностные ориентиры по степени важности. Money, education, career, family, love, patriotism. What's the order of importance of these values for the young in Russia today? Значит, наша группа на первое место поставила семью и любовь, потому что мы считаем, что эти два понятия, их нельзя разделить. На второе место мы ставим образование. Третье – это действия ради будущего России. Четвертое – это идеалы и вера. Деньги. Да, точно, последнее место. Последнее место. Спасибо. Мне интересно, как вы думаете, российская молодежь современная отличается от молодежи других стран? В России, если молодежь видит проблему, допустим, не знаю, ну, лед не убирают на дорогах, то они очень критично подходят к этой проблеме. Государство плохое, Путин там воры и что-то еще. Мне кажется, что нужно подходить с той точки зрения, что вот у меня государство, по моему воззрению, плохое, я хочу его изменить в будущем. В Европе, в Америке очень много в интернете проектов, которые делаются людьми абсолютно бесплатно, собственные инициативы. И мне очень обидно становится то, что русские люди, пользуясь интернетом, не хотят учиться, они хотят только развлекаться. Я не согласна с Андреем. Я думаю, это его субъективное мнение. И, возможно,
Я даже не знаю, на чем оно основано, потому что совершенно глупо и непатриотично утверждать, что... Непатриотично? Да. Что русский народ как-то неправильно пользуется интернетом или вообще как-то неправильно живет. Before embarking on this journey, I thought I knew almost everything about my country. I was surprised that there was still so much to learn. One thing I was confirmed in, though, is that Russia sees herself as a civilization apart, not necessarily enjoying confrontation, but keenly aware of the difference between herself and everyone else. I found that many things that seem contradictory to outsiders are perfectly logical to Russians. People here are not represented in power structures in the way that they are in the West. Yet most Russians say they're more free than the citizens of other countries. An overwhelming number of Russians support their strong president, yet they don't see him as a dictator they need to extol or fear. For a long time, I've believed that the powers that be here should be more open to criticism. But I also wonder whether Russians will ever be able to respond well to criticism coming from outside of their borders. Can Russia's spirit do what the people expect of it? Is it strong and brave enough to overcome the economic, social, and demographic realities that it has a hard time accepting? Those are the questions that I'm still seeking answers to. Thank you.